Здравствуйте всем, меня зовут Яна, и в этом видео я открываю серию видео о подготовке к Новому году. И в этом видео мы будем с вами вышивать сапожок, который можно повесить на новогоднюю елку. Итак, я отступаю от края 3 клетки и делаю стежок в одну клетку. Затем пропускаю 7 и делаю стежок в одну клетку. Снова пропускаю 7 и делаю стежок в одну клетку. Таких рядов нам понадобится 3. В следующем ряду я отступаю на одну клетку вправо относительно предыдущего ряда и делаю стежок в 3 клетки. Затем 5 пропускаю и снова делаю стежок в 3 клетки. Так я повторяю до конца ряда. В следующем ряду я отступаю на одну клетку вправо относительно предыдущего ряда и делаю стежок в 2 клетки. Одну пропускаю и делаю стежок в 2 клетки. Теперь пропускаю 3 и снова делаю стежок в 2 клетки. Одну пропускаю и делаю стежок в 2 клетки. Так необходимо повторять до конца ряда. В следующем ряду я отступаю на одну клетку влево и делаю стежок в 3 клетки. Пропускаю 5 и снова делаю стежок в 3 клетки. Следующий ряд я начинаю, отступив на одну клетку вправо относительно предыдущего ряда и делаю стежок в 3 клетки. Одну пропускаю и делаю стежок в одну клетку. 3 клетки пропускаю и делаю стежок в 3 клетки. Одну пропускаю и снова стежок в одну клетку. Так я буду повторять до конца ряда. Следующий ряд я начинаю, отступив вправо на одну клетку и делаю стежок в 2 клетки. Одну пропускаю и делаю стежок в 4 клетки. Одну пропускаю и делаю стежок в 2 клетки. Одну пропускаю и делаю стежок в 4 клетки. Так повторяю до конца ряда. И последний ряд я начинаю, отступив влево на 2 клетки и делаю стежок в 3 клетки. 5 пропускаю и делаю стежок в 3 клетки. Снова 5 пропускаю и делаю стежок в 3 клетки. Продолжаю повторять до конца ряда. Когда вышивка готова, в местах, где у меня пробелы, их 3, я буду пришивать по одной бисеринке. Это будут украшения на елочках.
Теперь я выкраиваю вышивку с припуском в 1 сантиметр на швы. Также выкраиваю обратную сторону сапожка и 2 детали для подклада. Теперь я беру вышивку, прикладываю на нее лицом к лицу одну часть подклада и прострачиваю вверху. То же самое я делаю и с задней частью сапожка. Теперь складываем эти детали вместе лицом к лицу и сшиваем вместе, оставив небольшое отверстие внизу подклада. Через это отверстие мы будем выворачивать сапожок на лицевую сторону. Теперь остается это отверстие зашить потайным швом. Наш сапожок почти готов, осталось продеть ленту и можно смело украшать им елку или камин. Для этого я беру ленту шириной 3 мм и продеваю в иголку с большим ушком. Продеваем через канву и снимаем иголку с ленты. На момент съемки у меня была вот такая бледно-зеленая, но скорее всего потом я ее заменю на более яркую. Меряем необходимую длину и лишнее отрезаем. Теперь завяжем узелок и бантик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк этому видео, если оно вам понравилось, если было для вас интересным и полезным. И всем пока, до встречи в новых видео.